Помню историю. Мы выступали с командой на хакатоне. Прошла суббота, мы общались в Дискорде. И в ходе обсуждения нашего дальнейшего плана один из сотрудников уснул, и в микрофон раздавался очень забавный храп, который позабавил всю нашу команду. Мы начали придумывать, что случилось, неужели у нас такая идея скучная. Всячески пытались разбудить нашего коллегу. Нам это не удалось, к сожалению. Коллега проснулся только в понедельник утром, когда хакатон уже закончился. Тем не менее, эту историю мы до сих пор ему припоминаем, и она вызывает у нас очень забавный смех.